Всем привет! И сегодня мы приготовим лизуна. Кстати, вы на канале Эльдостан. Да, сегодня без Антона, но попытаюсь приготовить лизуны. Это много мисочка. Так, сейчас ложечка, чтобы мешать. Так, мука. Думаю, видно, мука. И стакан воды. Вот. Добавляем стакан муки. Ну, я буду добавлять не стакан. Вот так. Ой, переборщила. Ладно. Вот. Что у нас получилось? Нашу миску. Мешаем. Так, как вы видите, вот. Сейчас ее перемешаем. Добавим водички. Перемешать. Как вы видите, наш лизун не получается. Да. Лизун наш не получается. Вот такие. Я делаю так что все. Наш рецепт не получился. Я не знаю почему. Всем пока, друзья. И встретимся потом.